География 7 класс, Каринская и другие. Природная зональность. Что такое природная зона? Природные комплексы Земли различаются большим разнообразием. Это жаркие и ледяные пустыни, вечно зеленые леса, бескрайние степи, причудливые горы и тому подобное. В этом многообразии состоит неповторимая красота нашей планеты. Природная зона – это крупный природно-территориальный комплекс, обладающий общностью температурных условий и увлажнения, почв, растительности и животного мира. Разнообразие природных зон. Природа каждого материка, как и каждого океана, не одинакова. На их территориях сформировались различные природные зоны. Образование природных зон обусловлено климатом, а на суше – соотношением тепла и влаги. Так, при высокой температуре воздуха и большом количестве осадков образуется зона экваториальных лесов. Если же температуры высокие, а осадков выпадает мало, то формируется зона тропических пустынь. Природные зоны суши прежде всего отличаются друг от друга характером растительности. Растительность зон из всех компонентов природы наиболее ярко отражает все важнейшие особенности их природы, взаимосвязь между компонентами. Если происходит изменение отдельных компонентов, то это в первую очередь сказывается на изменении растительности. Также изменяются другие компоненты ПТК – воды суши, животный мир, почвы. Большинство природных зон суши свои названия получили по характеру растительности, например, зоны пустынь, экваториальных лесов и так далее. В Мировом океане также имеются природные зоны, природные пояса. Они различаются особенностями водных масс, органическим миром и другое. Однако не имеют четких внешних различий, за исключением ледяного покрова. Природные пояса в Мировом океане называются по их географическому положению, как и климатические пояса. Закономерности размещения природных зон на Земле. В размещении природных зон на земной поверхности ученые обнаружили четкую закономерность, которая хорошо прослеживается на карте природных зон. Чтобы понять эту закономерность, проследим по карте смену природных зон с севера на юг по 20 градусу восточной долготы. В арктическом поясе представлена природная зона арктических пустынь. В субарктическом поясе, где низкие температуры, располагается зона тундры и леса тундры. Южнее расположен умеренный пояс, северную часть которого занимает тайга. Здесь достаточно тепла и влаги для произрастания хвойных деревьев. В южной части умеренного пояса значительно увеличивается количество тепла и осадков, что способствует образованию зоны смешанных и широколиственных лесов. Восточнее количество осадков уменьшается, и на смену приходит зона степей. На побережье Средиземного моря в Европе и Африке господствует средиземноморский климат с сухим летом. Здесь распространена зона жестколистных, вечно зеленых лесов и кустарников. Далее мы попадаем в тропический пояс, где на выжженных солнцем просторах произрастает редкая и чахлая растительность, местами отсутствующая совсем. Это зона тропических пустынь. К югу она сменяется саваннами, тропическими лесостепями, где уже наблюдается смена сезонов года, влажного и сухого, много тепла. Но количество осадков недостаточно для произрастания леса. В экваториальном климатическом поясе много тепла и влаги, поэтому образуется зона влажных экваториальных лесов с очень богатой растительностью. К югу зоны, как и климатические пояса, повторяются. В Антарктиде находится зона антарктической пустыни, отличающаяся исключительной суровостью, очень низкие температуры и сильные ветры. Таким образом, чередование природных зон на равнинах объясняется сменой климатических условий, географической широтой. Однако природные условия изменяются при движении не только с севера на юг, но и с запада на восток. Проследим по карте смену природных зон в Евразии.
с запада на восток по 45-й параллели. На побережье Атлантического океана, где господствуют морские воздушные массы, приходящие с океана, расположена зона широколиственных лесов. Растут бук, дуб, липа и другие. При движении к востоку лесная зона сменяется зоной лесостепей и степей. Это обусловлено уменьшением количества осадков. Еще дальше на восток осадков становится меньше, и степи переходят в пустыни и полупустыни, которые далее на восток опять сменяются степями, а близ Тихого океана – зоной смешанных лесов. Эти леса поражают своим богатством и разнообразием видов растений и животных. Чем же объясняется чередование зон на одной широте? Все теми же причинами – изменением соотношения тепла и влаги, которое обусловливается близостью или удаленностью от океана, направлением господствующих ветров. Имеются изменения на одних и тех же широтах и в океане. Они зависят от взаимодействия океана с сушей, движения воздушных масс, течений. Широтная зональность. Размещение природных зон находится в тесной связи с климатическими поясами. Как и климатические пояса, они закономерно сменяют друг друга от экватора к полюсам в связи с уменьшением солнечного тепла, поступающего на поверхность Земли, и неравномерностью увлажнения. Такую смену природных зон называют широтной зональностью. Зональность проявляется во всех природных комплексах, независимо от их размеров и во всех компонентах географической оболочки. Зональность – это основная географическая закономерность. Высотная поясность. Смена природных зон, как вам известно, происходит не только на равнинах, но и в горах, от подножия к вершинам. С высотой понижаются температура и давление до определенной высоты 2-3 км, увеличивается количество осадков, изменяются условия освещенности. В связи с изменением климатических условий происходит и изменение природных зон. Сменяющие одна другую зоны как бы опоясывают горы на разных высотах, поэтому их называют высотными поясами. Смена высотных поясов в горах происходит значительно быстрее, чем смена зон на равнинах. Достаточно подняться на 1 километр, чтобы убедиться в этом. Первый, нижний высотный пояс гор, всегда соответствует природной зоне, в которой расположена гора. Так, если гора находится в зоне тайги, то при восхождении на ее вершину вы обнаружите следующие высотные пояса – тайгу, горную тундру, вечные снега. Если вам предстоит подняться в Анды, близ экватора, то свой путь вы начнете с пояса, зоны, экваториальных лесов. Существует закономерность смены природных зон в горах. Чем выше горы, тем ближе они к экватору, тем больше высотных поясов и тем они разнообразнее. В отличие от зональности на равнинах, чередование природных зон в горах называют высотной поясностью или высотной зональностью. Подведение итогов. Вы познакомились с главными особенностями природы Земли, узнали, что компоненты природы взаимосвязаны и не являются случайными, а подчинены закономерностям. Зная основные общие закономерности географической оболочки и в каждом ее компоненте, вы сможете объяснить особенности природы океанов, материков и их частей, понять роль человека в природе. Интересная информация. Существующая аналогия между сменой высотных поясов и природных зон не идеальна. Например, тундре арктических широт присущи полярный день и полярная ночь, а с ними и особый ритм гидроклиматических и почвенно-биологических процессов. Горные аналоги тундр в более низких широтах таких особенностей лишены. Прямых аналогов альпийских лугов не встретить на равнине из-за особого сочетания круглогодично низких температур, высокого уровня солнечной радиации и значительного количества атмосферных осадков, порядка 1000 мм в год. Высокогорным областям экваториальных широт с равномерным круглогодичным температурным режимом и увлажнением
свойственны особые ландшафты Парамос, имеющие мало общего с поясом альпийских лугов.